У вас в ефірі телеканал Миколаєва, програма контр-аргумент по скрипту. І сьогодні ми будемо спілкуватися з Олександром Ухмановським, політтехнологом, журналістом і публіцистом Ігором Похом і істориком Олександром Дудюком. Доброго дня ми раді вітати вас в нашій студії. А, як завжди, ми продовжуємо вчорашню тему тему вчорашньої програми. Вчора ми говорили про інформаційні війни і журналістську етику. На початку нашої програми я пропоную ну, дещо нагадати про такі, що, що є інформаційна війна. Звідки взагалі вона з'явилася? Я так розумію, ну, хто першим її вигадав таким чином воювати, ми, мабуть, і не скажемо. Втім, історію, звідки взялись інформаційні війни. Ну, Будь ласка. Мабуть, у нас есть историк и политтехнолог. Ваша тема, сдибишься. Кто из вас нагадає? Ну, давайте начнем давайте да, с да, истории да. информационных войн. Как мы уже говорили вчера на эфире, информационные войны длится практически с момента возникновения человечества, точнее с момента возникновения государств. Мы обсуждали идею о том, что любому государству нужна идеология, которая бы его консолидировала, и общество должно двигаться в каком-то определенном направлении. Поэтому, соответственно, когда появляются какие-то враги, то неизбежно вырабатывается еще контр-идеология, которая вынуждена унижать, обличать, делать, возможно, наиболее неприятным вид врага, чтобы таким вот образом общество могло консолидироваться и бороться с этим врагом сознательно. Вот можно привести такой пример. Публия Сципиона, римского сенатора и полководца, который на определенном этапе развития Римской республики, когда конфронтация с Карфагеном была на самом пике, он каждое свое выступление заканчивал фразой ⁇ Карфаген должен быть разрушен ⁇ То есть мы имеем яркий пример вот таких вот информационных технологий, когда он постоянные посылы давал элите римского общества на консолидацию усилий и таким вот образом... Собственно говоря, происходило там увеличение финансирования э, э, войны. И, как мы знаем, историю Рима карфагенских войн, или пунических войн, как их называли римляне, потому что они карфагенян пунами называли, эта история написана римлянами, потому что римляне победили. Вот, вот как бы яркий пример, насколько успешная э, пропаганда, даже в условиях э, относительно демократии, если можно так считать, римскую республику. Так, может быть успешной, как она может концентрировать усилия общества, если нужно мнение большого количества людей. Ну а много можно примеров привести разных. Мы вчера говорили, как во Второй мировой войне использовалась идеология, да, и а, можно четко провести параллель, чем сложнее общество. Чем больше вовлечены различные процессы в принятие решений, чем более высокий уровень технологического развития общества, тем более мощнее и тем более изощреннее становится идеология и в том числе информационная война. Вот такая вот, можно сказать, историческая тенденция на усиление, улучшение. Если первоначальные посылы были, это достаточно примитивные, с нашей сегодняшней точки зрения, то, э, если уже брать сегодняшние формы, то они используют в основном бессознательные вещи, влияние на подкорку человека, э, вызывая цепь каких-то реакций, которые уже научно, психологически, медицински исследованы, каким образом люди могут быть программируемы и, соответственно, э, посылать. Вот единственное, что нас в этой ситуации радует, мы вчера говорили об этом, да, что все-таки в тоталитарном обществе тоталитарном обществе идеология носит исключительно ограниченный такой накачивающий характер мы это видим вот по современной российской федерации да и ее минус в том что нужно постоянно продолжать давить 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 как только перестаешь давить да общество начинает задаваться вопрос то есть нужно постоянно вбрасывать мы вчера обсуждали эту тему почему мы не можем позволить себе информационную войну с Российской Федерацией. Вот именно в этом русле. Ну, Во-первых, это как бы не наша стезя, во-вторых, что колоссальные вложения мы не можем себе позволить. И главное, что не нужно, потому что у нас совсем другой путь. Мы через правду идем, и мне кажется, это замечательно. Ну, как правило, примеры, о которых мы и вчера говорили, и сегодня вы говорите: да, это примеры, связанные с какими-либо войнами. А в мирное время, Александр, ведутся ли информационные войны? Если ведутся, то для чего? Не Инфра... на всякий ли случай. Информационная война это понятие это очень условная война, она может не иметь жертв в, прям, в прямом виде. И надо говорить о том, что информационные войны, они ведутся на самом деле постоянно, беспрерывно, э, на самом бытовом уровне. То есть, это как? Э, ну, как сказал Александр, да, мы, в обычных информационных войнах используется упор на ну, некоторые низменные чувства, например, базы, например страх, отвращение, э, тщеславие, жажда наживы. То есть мы это видим, начиная со школы, да, когда одна девочка начинает распускать слухи, слухи, да, как мы называем слухи, на самом деле информационные войны про другую девочку, потому что она завидует, что у той хорошие красивые косички, а у нее нет. И начиная с детства, буквально, вот эти вот... Что вы вот только что создали негативный образ маленьких девочек? Да, да, вот это вот я, я сейчас провожу информационную войну, потому что против я против девочек... Да, с да, косичками. да, да, да. Это один из примеров. То есть на самом деле информационные войны они действительно пронизывают всю нашу жизнь. И только критическое, критическое отношение к информации может помочь избежать нам попадания, да, чтобы нас не завербовали в такие невидимые бойцы, когда мы сами не знаем того, тоже воюем. Естественно, переводится все и в, действительно в общественную жизнь, и в бизнесе. То есть, как, например, если конкурент по бизнесу лучше продает товар, как от него избавиться? А давайте проведем информационную кампанию, что там, у них пицца просроченная, да, или то, что они сдачу не додают, или еще что-то. То есть это информационная война, когда дают информацию о том, опираясь на низменное, да, э эти люди подлые, эти люди обманывают, вы, если вы поедите в этой пиццерии, вы умрете, страх, да, базовый. И действительно это, это можно в любой, в общем-то, сфере. Бизнес, политика, отношения, личные отношения, во всем. То есть, единственный разный масштаб. Поэтому, несомненно, что мы постоянно ведем информационную войну. Другой вопрос, насколько они, чрева, насколько они влияют вредительским образом на общество. Потому что все-таки личные какие-то разборки, это вредит двум-трем людям. А когда уже ведут информационные войны государства, это немножко другое. И информационные войны, надо понимать, что ведутся постоянно и в мирное время. То есть они, они создают почву для, для войн настоящих. Ну, вот... Та же расовая нетерпимость, нетолерантность и так далее. Почему с ним борются во всей Европе? Ну, не потому, что вот, все негры хорошие или все гомосексуалисты правильные, а потому, что все понимают, что как только, что если не бороться с признаками нетерпимости, на этом сыграет чужое государство. Как сыграла Россия, например. Ну, а есть ли возможность каким-то если мы говорим вот о войне между государствами информационной есть ли возможность каким то образом избежать вот такого ну, серьезного влияния потому что ну, одно дело когда россия влияет на умы своих граждан другое, другое дело когда россия настолько эффективно влияет на умы наших граждан что делать украине в этом случае как противостоять вот этому и возможно ли в принципе противостоять в этом случае Несомненно, всегда возможно противосто... противостоять. Это... Этим вопросом сейчас задаются действительно очень много людей, очень умных, и единого рецепта нет. Э -э горячие головы э говорят о том, что самый простой способ – это дать возможность нашим гражданам, которые не хотят жить в Украине, выехать. Вот. Другие говорят про э некую информационную работу. Э -э третьи говорят про… Подъем экономический уровень жизни. На самом деле каждый из этих способов по-своему может сработать частично. Но в целом пока что рецепта не найдены. А э, если говорить о механизмах информационной войны, э, каким образом вот вся эта информация воздействует на человека? У нас есть материал. Мы записали небольшое выступление невролога, и она рассказала, в общем, все, в общем каким образом действует на подкорку, если я все правильно поняла, человека. И почему человек вот так вот воспринимает. Я предлагаю посмотреть материал, а потом мы продолжим. В основе вашей нервной деятельности человека лежат условные рефлексы, те же, что и у животных. В основе этих рефлексов, формирования этих рефлексов лежат так называемые ассоциативные связи. Откройте словарь в случайном месте и ткните пальцем в любое слово. Попытайтесь подобрать к этому слову пару. Например, белый день, белый снег, белый свет, черный уголь, черный, черная ночь, черный ворон. Домашняя птица, курица, поэт Пушкин. Причем вероятность совпадений у разных людей достаточно высока в этой ситуации. Формирование таких связей – это подарок природы человеку для обучения, для формирования его жизненных навыков. Это очень полезный дар, но, к сожалению, у каждой медали есть две стороны. Эти, эти же ассоциативные связи, которые формируются в головном мозге, лежат в основе различных вредных привычек, зависимостей. И их не так легко разорвать. Эти же механизмы используются для информационного манипулирования. Ну, один из примеров это реклама. В основе идеологической пропаганды лежат те же самые процессы. Многократно повторенная одна и та же мысль э, внедряется в наш мозг, в наше подсознание и становится нашей. Избавиться потом от нее точно так же тяжело, как э, избавиться от тех моторных двигательных навыков, которые мы приобретали э, в ходе нашей жизни. К счастью, все не безнадежно. Порочную цепочку разорвать можно. У нас есть два полушария. При их внешней одинаковости каждая из них выполняет свою функцию. Особенностью правого полушария является видение проблемы в целом. Левое полушарие совершает анализ событий или же действий. Человек, который читает книги, он подвергает информацию анализу и тем самым он, э, и уча, в этом участвует его левое полушарие. Человек, который смотрит телевидение, он оценивает ситуацию в целом и в данный момент работает его правое полушарие. Мой совет. Если вы хотите быть разумными людьми, знающими, понимающими то, что происходит вокруг вас, читайте. Читайте книги, читайте все, что угодно. Это будет только на пользу. Вот действительно настолько все вот взаимосвязано, что введение информационных войн учитывают даже вот такие моменты, там, вот действительно как в школе, повторение мать учения. Вот да, это вот действительно, все... это то, что вчера говорили про наши журналисты, участники программы, да, в гости, про то, что во всем мире есть специальные люди в погонах, которые занимаются специальные отделы, которые занимаются изучением, как раз то есть это ученые, в общем-то, не знают устройства в человеческой психике и как раз разрабатывают методики и манипулирования, и противодействия. На самом деле, действительно, сейчас есть новая наука, например, как нейромаркетинг, который уже изучает буквально реакцию, снимает показания мозга, реакцию мозга на ту, ту или иную картинку, либо слово. И вы понимаете, то есть человек может сам не осознавать, его мозг выдает он там, испытывает радость отвращение и так далее. Естественно можно создать любую картинку, которая, вызывает физически действительно ну, у ну, большинства людей, например, там, страх отвращение. То есть дошло все на, на самом деле до серьезных таких инструментариев. И абсолютно право прав, прав доктор в программе, что только критический разум может противостоять этого. Конечно чтение любые любые другие виды Тренировок для мозга, который развивает аналитическое мышление, помогает этому противодействовать. То есть, в плане задействованных ресурсов сегодня все это действительно выходит ну, вот на такой э, уровень, где и специалисты, и материально-техническая база, и финансы. Это вообще дорогое удовольствие получается. Это да, очень дорогое удовольствие. Серьезными информационными компаниями действительно могут заниматься только развитые государства, богатые. Вот. И это действительно приносит прибыль, осязаемую прибыль. А если говорить об Украине, мы ведем в какой-то степени информационные войны, насколько они эффективны прежде всего для нас? Они работают. Вот то, что мы вчера говорили, что мы побеждаем, они работают. Потому что я же говорил, что информационные войны опираются на задействование определенных штампов общества. Ну, например, в одной стране, где употребление кумыса это нормально, мы не сможем обидеть человека, когда говорим: вот, смотрите, он пьет кумыс. А у нас не принято пить кумыс, да, нет такой общественной традиции. Поэтому мы можем спокойно осудить некого человека, сказав, смотрите, он же пьет с верблюжье молоко, Фу, работа на отвращение, то, что у нас это не принято. В Украине, в Украине, в отличие от России, базовые, базовые ценности, свобода слова, свобода просто, да, как таковая, как некая эфемерная личности, некие эфемерные понятия свободы, они намного на более глубоком уровне находятся, чем у россиян. Поэтому мы, когда они против нас ведут какую-то информационную войну, мы, у нас базовый принцип – свобода. И нас очень тяжело переубедить в том, что мы должны отказаться от своей свободы ради, ради чего? Ради того, что у нас там зарплата чуть выше будет, там, пенсия? Да нет. А давно ли у нас появилась вот эта базовая ценность? Что вот как в песне Макаревича, мы все росли на одних букварях, а поэтому никому ничего наследие. объяснять и не надо. Это наше историческое наследие. Оно формировалось как историческое наследие каждого народа на протяжении столетий, тысячелетий. Да? Начиная там, с предков до христианского периода, там, трипольского периода, арийского периода и так далее. И э, если посмотреть на, э, скажем так, более не менее четко вырисовывающиеся сейчас тенденции украинской государственности, они берут э, последние штрихи из государственности или там, скажем, протогосударственности запорожской сечи. Вот эти вот формы, связанные с личной свободой, с ограничением власти, ведь даже, допустим, Филипп Орлик, который написал первую украинскую конституцию, он же четко вывел разделение властей на законодательную, судебную и исполнительную власть еще до американской конституции. То есть единственное, что общество еще не было готово да, в целом, но идея о том, что контролировать отдельные ветки власти и вся власть зависит, это было. И после того, конечно, мы там ограничивалась у нас государственность нашей автономии в составе Московского царства, потом совсем она была ликвидирована, но традиции остались. То есть политическое сознание нации неким образом зафиксировало эти элементы, и теперь мы снова к ним возвращаемся. Чего не было, к сожалению, в Российской Федерации. Вот они постоянно были в состоянии вот этой вот восточной деспотии, и там менялись только правители. А пирамида этой власти жесткой, которая там была выстроена, она работала практически неизменно. Поэтому для них их непонятно, как так у нас могут быть постоянно перевыборы или какие-то кризисы, правительства и так далее. Они считают, что у нас страна на грани развала. Но они почему-то это думают уже 23 года. Вот. Потому что они не понимают, как у нас по-другому это работает. Потому и Майдан показал вот эту вот способность горизонтальных связей, вот этой самоорганизации людей, да, без команды, без свистка и так далее. И это все исторические традиции, которые отчасти берутся еще в древних временах, и они, скажем, наиболее поздно себя характерно проявили, например, в эпоху запорожского казачества и той формы государственности в виде гетманщины, которая посуществовала все-таки около 200 лет. Хорошо. Игорь, ну, насколько я понимаю... Роль средств массовой информации в ведении информационных войн колоссальная. Но э, я считаю, что вот тут, наверное, на первый план должна выходить и должно выходить и такое понятие, как журналистская этика. Э, ну, понятно, Наши соседи, как бы, не сильно пользуются каким-то кодексом чести в этом плане, а вот как в Украине. И вот вы как представитель журналистской братьи, ваше мнение по этому поводу? Начну с того, что я попытаюсь, вернее, не попытаюсь, а у меня немножко другое мнение по поводу того, кто и против кого ведет информационную войну в данной, в нашей ситуации. То есть, э, у меня есть э, свое собственное мнение, не знаю, кто-то согласится, нет. Россия не ведет с Украиной информационную войну. Россия ведет информационную войну против собственного населения посредством э, идеологического зомбирования. То есть Российская э, Федерация, правительство э, вкладывает достаточно длительный период времени в мозги, своих российских сограждан мысль о том, что Украина, как уже Саша говорил, там, не до государства, несовершенно, разваливается и так далее. Вот они вкладывают в мозги своих граждан. У нас часть наших граждан под Попадают просто под, ну, как бы, вот, задевают некие такие лучи остаточные. Тот, да? кто -то смотрит, кому нравится смотреть, например, нравилось смотреть российское телевидение. Вот они попадают... Под... Собственно, многие сейчас его имеют возможность Я смотреть. Сейчас спутниковое сейчас, смотр... но интернет. это на самом деле небольшая часть населения по, всем люди могут там думать по-разному. Им может нравиться сегодняшняя украинская ситуация нашим украинским гражданам, да, может не нравится, но не наши граждане. И далеко не все попадают под эти вот вредоносные лучи. А вот Россия, вот эти 80, сколько там, 4, 85 да, которые поддерживают политику Путина там, и так далее, и так далее, вот они как раз являются объектом вот этой информационной войны против себя, своего же собственного правительства. А касается... чем это может закончиться? А это может закончиться тем, чем закончилась гитлеровская Германия, третий рейх. Там закончилась Нюрнберг. Кстати, вот интересно, если провести параллель, там сейчас очень много ставок именно на возрождение православия, да, там вот скрепы духовные, то есть yeah. тоже использование. Традиционной религиозности, да, для того что. Хотя противопоставление, но ну, Украина же тоже православная страна, ну, и гораздо более это, длинная. Это это более, более такие глубинные да. вещи. Но э, дело не в этом. Вот я просто хотел о чем сказать: что падение духовности перед революцией об этом э, очень много историков, даже деятелей церкви в свое время говорили: что Россия источила полностью свою духовность, и поэтому такое количество было людей, ишедших в революцию даже из семинарий. Так вот. Вот эта вот попытка использовать церковь в агитации, она приводит тоже к обратному эффекту. В России сейчас колоссальный рост протестантов и мусульман. Да, церковь возвращаясь, да. возвращаясь к делам нашим журналистским. Вчера на программе присутствовал достаточно известный многим человек, такой Вячеслав Иванович Чеченин. Да, вот он вчера очень правильно сказал, что Кроме, кроме вот этих э, этических кодексов, э, там, профсоюзов, конфедераций журналистских, то есть неких таких общественных формирований, у нас вся журналистская работа э, сводится к исполнению 18 законов, регулирующих средства массовой информации. 18. Это очень много. Поэтому если э, журналисты нарушают закон, их можно наказать по закону. Все, что касается... Э, вне законных каких-то вещей, да, то есть то, что называется вот э, этикой, э, э, то есть ко вот некие этические кодексы, вот это можно говорить, это нельзя, вот можно так подавать, не так подавать, все это лежит на совести редакции и журналистов. Почему это происходит у нас? Это есть такое, есть, ну, к сожалению, это проблема присутствует. Почему это происходит? Это тема для отдельного разговора, но если в двух словах, это все происходит от бедности, uh -huh. от бедности. В целом людей, да, и в частности журналистов, потому что они подневольные, как правило, особенно это касается крупных каких-то холдингов, медиахолдингов, крупных редакций, крупных телеканалов и так далее. В, в этом, есть, в этом есть... случае, да, мы говорим даже о целесообразности существования государственных телекомпаний, они должны быть независимыми, <receber> правильно? Э, ну, в этом плане. Э, да, да, да. Должны быть независимы. У нас идет, кроме всего прочего, еще некая подмена, подмена понятий. Да? Ну, опять же, это отдельная тема для отдельного разговора, но позволю себе опять же пару слов сказать. Вот попытка создать общественное телевидение вместо государственного телевидения у нас. Да? Вот все эти, уже их было несколько попыток, они не увенчивались успехом. И сейчас оно вряд ли увенчается успехом, даже если переназовут государственное телевидение, будет общественное. На мой, э, э, с моей точки зрения, ничем оно не будет отличаться, потому что и то, и то финансируется из государственного бюджета. То есть государство является заказчиком своих телепрограмм, да, своих мыслей, месседжей к обществу. А раз государство является заказчиком, то вся, любой человек может сказать, ну э, кто-то доверяет государству, кто-то не доверяет, да? ну, государству в широком смысле, властям. Поэтому это такие определенные манипуляции человеческим сознанием. Хорошо это плохо, время покажет. На сегодняшний момент есть проблема манипулирования журналистским людом сознания своих зрителей и читателей. Случается. К а есть ли, а ли какие-то исследования по поводу того, какое средство, какой вид да, средств массовой информации наиболее эффективен для ведения... Вот, Телевидение, Телевидение. Картинка, конечно. А давайте у нас есть э, материал. Мы опросили людей, как, кому, к, кому не доверяют наиболее. Я людям доверяю, а не средствам массовой информации. Я кого знаю, от кого получаю информацию, от которой я могу доверять, то я могу, в принципе, и кому-то другому пересказать. А все остальное это так. Почитать, обсудить, но не более. Ой, трудно сказать. Телевидение я вообще не смотрю. Так немножко в интернете что-то читаю. Интернет. А прессу не читаете? Считаем. С собственным глазам. Читаю, но делаю только свои выводы. Телевидение меньше всего доверяю. Мне кажется, что в интернете из разных источников можно найти более-менее объективное решение, объективные выводы. Телевидению Я смотрю все программы и российские, и украинские, и делаю свои выводы. Я доверяю прессе, но не всей. Да. Есть такие, что я не беру. Вот я иду за почту я не беру. Вот. А есть правдивые, нормальные. Телевидение. Не сильно верю. У меня интернета нет, но я нашим брехунам мало верю. Вообще уже никаким. Просматриваю, но не верю никаким. Интернет. Да. Интернету. Телевидение. Ну вообще доверие подорвано очень много сомнений, потому что искаженная информация, неправдивая. Интернет. Все да. Mm, ну, наверное, телевидение скорее, И чем ну, интернет, вы знаете, там можно очень много всего прочитать и не совсем как бы действительно. Поэтому я, наверное, больше телевидению, однозначно. Ну, вы знаете, везде есть и хорошее, и плохое, но и телевидение, и прессы, собственно, и времени нет читать. А телевидение, много каналов интересных, много обманывают, много правду говорят. Ничему не доверяю, ничего не смотрю. Смотрим один плюс один читаем газеты государственные и такие тоже понятно. А вот телеканал Николаев смотрите и телеканал Николаев тоже смотрим. Только интернет. Я в интернете работаю, поэтому только там. на жаль, часов у нас уже не Якщо Если подсуммовать, мы имеем шансы. Перемогти нарешті, врешті-решт, в цілому, в інформаційній війні. Так, звичайно. Сползі. Так. Тож я дякую за те, що завітали до нашої студії. Дякую за відповіді. Цікаву розмову. Приходьте ще. Спасибо. Дякую. А я.